Что случилось, господин Путин? Вас тревожит, что Азербайджан впервые за 200 лет не отдал ни пяди своей земли, а наоборот, вернул ее собственной силой. Мы понимаем, вы ведь привыкли к господству Великой России над народами, которых силой включали в ее состав. Когда-то Сталин устранял тех, кто поднимал голову, руками НКВД. А сегодня Путин делает то же самое, руками ОМОНа. Привет, друзья! Ну что, что-то странное происходит между Россией и Азербайджаном. В один момент дипломатический скандал, срыв межпарламентских встреч, обыски в офисе «Спутника», отмена всех российских культурных мероприятий. И все это из-за событий в Екатеринбурге, о которых Кремль старается говорить как можно тише. Без суда и следствия в России расправились с азербайджанцами. Что происходит в азербайджано-российских отношениях и почему сосед, стратегический партнер и союзник позволяет себе убивать наших соотечественников? Мы искренне сожалеем в связи с такими принятыми решениями. Важно продолжать, наверное, работу по разъяснению причин и характера тех событий, которые, по мнению азербайджанской стороны, послужили причиной для таких демаршев. Считаем, что все, что происходит, связано с работой правоохранительных органов, это не может и не должно являться поводом для подобной реакции. Мы заинтересованы в том, чтобы и дальше развивать наши добрые отношения с Азербайджаном. Итак, 27 июня в ходе спецоперации российские силовики задерживают группу уроженцев Азербайджана. По официальной версии, расследование старых убийств еще 2001 года. Но результат – 2 погибших, остальные со следами побоев, фотографии гематом на телах в азербайджанские СМИ. Баку это восприняли не как правосудие, а как этническое насилие и ответили, так как Россия давно не видела. Полный бойкот российской культуры, публичный протест Министерства иностранных дел, жесткая критика в прессе. Победа в 44-дневной Отечественной войне действительно сдвинула с места множество пластов, как говорил президент Ильхам Алиев. А когда пласты сдвигаются, все скрытое становится явным, все настоящие лица проявляются, как при свете дня. Это касается и стран региона, включая Россию. Что случилось, господин Путин? Вас тревожит, что Азербайджан впервые за 200 лет не отдал ни пяди своей земли, а наоборот, вернул ее собственной силой. Что он восстановил суверенитет, защитил территориальную целостность, четко отстаивает национальные интересы, проводит принципиальную и независимую политику, что лидерство президента Ильхама Алиева признано на международной арене, из самых разных трибун признается сила и принципиальность Азербайджана? Мы понимаем, вы ведь привыкли к господству Великой России над народами, которых силой включали в ее состав. И в царскую эпоху, и во времена Советского Союза высшей расой всегда считался русский народ. А азербайджанцы, узбеки, казахи, кыргызы, туркмены и другие народы рассматривались как второсортные. Сегодня империи вроде бы канули в лету, но имперское мышление никуда не делось. Оно живет и продолжает действовать. Когда-то Сталин устранял тех, кто поднимал голову, руками НКВД. А сегодня Путин делает то же самое, руками ОМОНа. Тех, кто требует правды и справедливости, просто уничтожают. Продолжается 1937, только в более жесткой и циничной форме. Но понимает ли Кремль и лично Владимир Путин, что сейчас не 1937, а 2025 год? Что бывшие республики уже более 30 лет независимы? Понимает ли он, что история ничего не забывает? Ни репрессий сталинской эпохи, когда были уничтожены лучшие умы азербайджанского народа, ни трагедии 20 января, ни геноцидов Хаджалы, ни оккупации азербайджанских земель, и того, что все это происходило не без участия России. Да, именно Россия, прямо или косвенно, была вовлечена в эти трагедии. Именно она в течение 30 лет мешала решению Карабахского конфликта, который сама же и подпитывала. Все эти годы Россия давила на болевую точку – Карабах, испытывая нас, мучая, играя с нашими нервами и национальной гордостью. А теперь, когда карабахский вопрос закрыт, Россия решила показать свою силу. Уже не на фронте, а на азербайджанцах, проживающих внутри самой России. И фактическое закрытие прокремлевского спутника. Как известно, во время обысков в редакции были задержаны 2 агента ФСБ России, которые работали под прикрытием азербайджанских СМИ. Отношения между Азербайджаном и Москвой начали портиться уже порядочное время. Собственно, очень болезненно Азербайджан воспринял сбитие гражданского самолета. Это подлило масло в огонь. Понятно, что история с Карабахской войной, когда Азербайджан
будем говорить то, как оно есть. Силой вернул себе те территории, которые по международному праву, собственно, принадлежали Азербайджану. И Москва была вынуждена с этим согласиться. И это уже не просто эмоции, это накопившееся раздражение, потому что Россия годами играла в старшего брата, то поддерживала армян в Карабахе, то продавала оружие обеим сторонам, то продвигала свою пропаганду через медиа. Это еще один звоночек, что такие неоимпериалистические планы Москвы начинают терпеть крах в одной стране за другой. И вот пока Песков выражает, как всегда, сожаление, а Захарова делает вид, что вообще ничего страшного не произошло, Азербайджан дает понять, эпоха молчаливого согласия с российской жестокостью закончилась. Зверское насилие, пытки, похищения. Все это на глазах у родных. Массовые задержания азербайджанцев в Екатеринбурге поражают своей жесткостью. Вооруженные силы без всяких объяснений ворвались в дома, безжалостно издевались над людьми, нарушая все права и границы морали. Сейфадин Гусейнли, журналист, потерявший в этом инциденте двоих братьев, рассказал, как они погибли. Пытки, которым подверглись мои братья, и убийство Зияддина и Гусейна – это подтверждение полного игнорирования закона в России. Неужели там больше нет никаких моральных норм? Ради сохранения власти и своих интересов режим готов на все. У некоторых из пострадавших сломаны ребра. Есть те, кто получил травмы позвоночника и внутренних органов. Если бы Азербайджан не вмешался, количество жертв могло бы быть в сотни раз больше. Родственники Сафаровых требуют справедливости, подчеркивая, что массовые задержания их близких не имеют правового обоснования и являются проявлением этнической предвзятости. Мои братья погибли от рук тех, кто должен был защищать закон. Это не просто преступление, это проявление ненависти и беззакония, которые российские власти открыто поддерживают. Зияддину и Гусейну было 55 и 60 лет, и они не представляли угрозы, но были убиты за то, что просто жили. Пытки, которые они пережили, это позор для страны, которая называет себя правовым государством. Если бы Азербайджан не вмешался, насилие могло бы охватить всю общину, и жертв было бы гораздо больше. И теперь вопрос, кто следующий на постсоветском пространстве тоже наберется смелости сказать, хватит это терпеть. Вы, кстати, заметили, как резко ожесточились миграционные рейды в России. Обыски с автоматами, лицом в пол, плачущие дети, женщины в панике. Но апогеем стало то, что силовики начали врываться еще и в мечети прямо во время молитв. То есть это уже не борьба с нарушителями, это откровенная провокация. И что мы видим? Власть, которая десятилетиями завозила миллионы мигрантов ради дешевой рабочей силы, теперь устраивает телешоу, имитируя наведение порядка. Вместо стратегической миграционной политики – показательные облавы. И кому же это выгодно? Только Кремлю, ведь после Крокуса народ требует крови, а настоящих виновников искать, неудобно. Вот и нашли удобных мигрантов, тех самых, которых сами же завозили вагонами, и теперь новая волна страха, взаимной ненависти и нестабильности. Санкт-Петербург. Русских детей практически не осталось на детских площадках. Даже по-своему разговаривают. Вот так вот. Но проблема в том, что это уже не управляемый процесс. Путин думает, что он держит ситуацию под контролем, но он доигрывается, потому что нельзя десятилетиями строить империю на мигрантах, а потом за короткий промежуток времени сделать вид, что ты за русских. И вот он, главный вопрос. А что будет завтра, когда те, кого унижают и избивают, начнут отвечать? К сожалению, мы наблюдаем, что в последние полгода Азербайджано-российские отношения двигаются по наклонной вниз. Да. Причем не по вине или инициативы Азербайджана. Мы все время старались поддерживать с Россией дружественные, добрососедские отношения, партнерские отношения. Продвигали их по всем направлениям и на региональном уровне, и межгосударственном, и культурные связи. Все, что можно было делать для развития Азербайджано-российских отношений с азербайджанской стороны, всегда делалось. Но в ответ мы наблюдаем действительно, я даже не могу подобрать каких-то слов для того, чтобы описать вот то отношение, которое проявляется со стороны России.
Ведь у меня нет сомнений, что это команда, поступившая сверху. Азербайджанцам нужно преподнести урок. Потому что аналогичные, акции проходили и в других городах России. Ну, в частности, в Воронеже там 300, азербайджанцев рынок разгромили, аресты проводились. Просто в каких-то местах, я думаю, что добавилась еще и фашизоидность вот этих структур, и они превратили, возможную какую-то там работу, обычно делают, задерживают мигрантов, выселяют, или еще что-то, в акцию устрашения. Посмотрите, ночью врываются в квартиры. Никакого там, что вооруженное какое-то сопротивление, чтобы сказать, что да, нужно было применять какую-то силу. Или что там было какое-то сборище, там, я не знаю, 50-100 сильных, здоровых мужиков, и им пришлось, осуществлять какого-то там меры силового воздействия. Ночью врываются в квартиру, первым ударом, старую женщину сбивают с ног, а потом устраивают просто погром. Да, путинский режим роет яму под собой. Эти рейды – это жестокость, это унижение. Они не решают проблему, а ускоряют катастрофу. Империя начинает решать по швам уже не только из-за санкций или войны, а из-за внутреннего хаоса, который сам же и породил. Я других слов, кроме как возмущения по этому поводу, у меня нет. И я думаю, что это азербайджанцы, как мы не забыли до сих пор и варварское вторжение российских войск, советских тогда войск в январе 90-го года, мы помним это и до сих пор. Я думаю, что вот подобного рода действия российские, я думаю, что мы никогда не забудем и не простим. Я полагаю, что, соседние государства, какой-то уровень отношений нам с Россией так или иначе придется поддерживать. Но ни участие, ни поддержки вряд ли Россия от Азербайджана дали, вот если они не разберутся с этой ситуацией и не будут наказаны виновные такое зверство, демонстративной акции устрашения, я думаю, что наши отношения претерпят самые негативные, будет на них наложен отпечаток. Да-да, Путин доиграется, потому что нельзя одновременно быть и другом Востока, и строить русский мир на страхе, потому что когда молящиеся люди становятся мишенью, это уже не контроль, это отчаяние. Друзья, что думаете вы? Обязательно пишите свой комментарий под этим видео, поставьте лайк и обязательно отправьте этот ролик своим друзьям и знакомым. Пусть больше людей узнает правду.